Ага. Мы вот оттуда пришли, с первой части, так скажем, этого птичника, а здесь второй. И вот там еще третья часть. Не знаю, там ограничено цепочками. Здесь цепочки были когда-то, сейчас нету уже их. Надеюсь, эти попугайчики не захотят сесть к нам на руку. Воу! Хо-хо-хо-хо! Я думаю, не по нашу душу они. А у них скорость неплохая, да? Ага. Надеюсь, эти большие попугайчики не так любят блестяшки. О! Курица, извиняюсь. Конечно, это... Не, я понимаю, что это не курица. Перепел, не знаю. Перепелка, наверное. Настя, как мы давно в школе учились. Забыли уже какая птица. Ну, на перепелку. Ну, да, по биологии-то изучали всяких разных. Ну, попугайчики, конечно, тут короли. Как они летали, да? Короли, да. А вот серенький. Что? Это не фламинго. А может быть, это маленькие, да? Птенцы, что ли? Они друг с другом хотели. Вон там та, а эти здесь. Да птички пытаются просто вылететь. А те вон там вообще сверху бегают. Не знаю, зачем они разделили на две части, но при этом убрали цепочки. Понятно. Но на звук, еще на слух тут очень приятное ощущение, как будто бы ты там в каких-то джунглях. Можно сесть, посидеть на скамеечке, насладиться